я решил перезаписать старый ролик. Так, сегодня у меня будет плохой голос, потому что я заболел. Ну ладно, начинаем. Ладно. Сегодня работа немного затянулась. Кому надо, тут слушает, а кому не надо, тут не слушает, конечно же. Я из второго типа, мне это нахуй не надо. Так, ладно, отмычечка. Так, нужно убираться отсюда. Да, конечно, ладно. Конечно, надо. Ты что сказал, что не надо? О, молоток это спидран. Твою мать, что это за шум, дебила, кусок, ты еще не знаешь, что ли? Ладно, давай запустим клеточку и ждем. Сегодня мы собирать тыквы до конца не будем. Какие будем, такие будем. Сегодня просто прохождение. Ну где ты, чмо? Угу. Давай, шуруй отсюда нахрен. Ты нахрен никому не нужен. Так, сейчас скажу. 1694. О! Прикольно. 1694. Войти, дверь открыть. Ой, извините, пожалуйста. Так. О, засов. Срат. Это интересно и одновременно не очень. Нужно ронять эту штуку. И ставить. Не понял. Ну ты чё, дебил? Ладно, ну ты, блин, конечно, даешь. Вот. Надо управление чуть-чуть подъебать. Сейчас, момент. Настройки. Бля, чувствительность надо повыше. А то пиздец какой-то. Ух, мать вашу. О, заебись чувствительность. Кстати, это... Да, такие вот у нас маты пошли. Давай, маньяк, давай. Давай быстрее. Так, ну чё, погнали? Не, блин, чувствительность пипец какая. Давайте вот как-то так ставим. О, хорошая чувствительность. Так, открываем. Нормально. В принципе, в самой игре чувствительность норм, но как бы не было так просто нам. Я даже не проверил эту книжечку. Я, кстати, да. Это же не игра, которую я недавно играл. Будет скоро на канале прохождение. Это другая, это не кирка. Часть кирки А, часть кирки Б. А, Б, В. Давай, кидай кирку на стеллаж. Мне похрен на календарь. Все, это финал уже, можно сказать. Сейчас он нам какую-то фигню перенесет. Я всегда стараюсь поменьше материться, так как YouTube может этот видосик забанить. И будет хреновый перезалив. Давай, неси сюда. Блин. Ну... У тебя чё? Мозгов совсем нету. Блин, было бы у меня все нормально, я бы вам показал, мы бы сейчас веселились в игре. Метель. Они страдали хернёй.
Веселье заключается в том, что я знаю, как подключить гиберхакера в эту игру. Именно с 4 главой. Мы бы поприкалывались в 1, 2, 3, 4. Это было бы веселее намного. А так, в принципе, ничего интересного нет. Давайте-ка эту херню открыть. И давайте сразу лифт включим. Да, я рисковый человек. Я понимаю, конечно, что мы петь за это время. Но кто сказал, что что Рискос не сможет спидранить? Давай. Ну же. Как будто вот тут S нарисовано. Но мне кажется, этот грязен. Давай. Давай, поехали. Да, крыша у меня сейчас тоже поедет от такого. Давай. Я хочу в эту канализацию. Прекрасно. О! Ня! Правильно сказать. Блин. Выйти в меню. Как думаете, у меня есть эта маска? Я открыл ее? Собака, надо быстрее 5-20 секунд. Ладно. Вот такой был перезалив. Всем удачи, всем пока-пока.